Владимир Васильевич, ну, раз вы коснулись м, таких моментов, э, мы должны с вами вспомнить август 22-го года, да, потому что, как говорится, на этом фоне все это похищения это были цветочки, а ягодки это то, что э, фашисты, террористы, э, ну, они вообще очень много организовывали там попыток покушений на вас, это понятно, но это была прям какая-то изощренная, то есть как боевое отравляющее вещество, добавлено в еду. Угу. Ну, знаете, все то, что происходило после 24 февраля 22 года, когда началась специальная военная операция, не совсем осознавали объемы и масштаб, и бедствия. К которым могла бы прийти и Россия, и та же Украина, и люди, живущие там, и там, если бы наш президент не принял решение. о начале спецоперации. Я, например, не мог предположить даже и увидеть, что так за 8 лет милитаризировали Украину и армию украинскую. В каком она состоянии уже была на тот момент. Mm -hmm. Сначала, как бы Херсон освободили достаточно быстро после начала спецоперации уже на восьмой день, там 2 марта, когда я согласился возглавить областную военно-гражданскую администрацию. Понятно, я любил свой город, и несмотря трудности меня не пугали. И э, опасность, которая из этого исходила, еще была не так проявлялась в первые дни. Но когда уже 16 марта 2002 года э, возле моего дома расстреляли моего помощника, Цель был я, конечно же, но в машине меня не было. Вот. Ну уже э, расстрел произошел таким образом, что это были не активисты, там какие-то не дурачки. Это была специальная группа спецназа э, гуровская, скорее всего. Вот. И после этого уже было несколько попыток покушений там на наших товарищей. Есть у нас и погибшие. Ну это война. Он уже первая же смерть, это мой помощник, перспективный молодой парень, который мог бы жить и работать и приносить огромную пользу и стране, и своим близким, и, и себе. Но тем не менее, вот так начал... Это, это уже была война. Вот. И когда все попытки именно там покушения организовать с применением самодельных взрывных устройств или с подрывом машины или там с попытками подойти они, они не, как бы они успехом не увенчивались потому что большей частью херсонцы же меня же и предупреждали что там по той улице не надо ехать туда-то лучше не заходить там в кустах лежит что-то это все было Но потом была применена технология все-таки нашли человека понятно, это человек, которому я доверял, и он подсыпал в еду боевое отравляющее вещество, лошадиную дозу. Какое-то время я не выходил в эфир, и вы меня не видели. Действительно, я был на Печенья, очень серьезных врачей для того, чтобы поправить свое здоровье. Хорошего всем настроения, крепости духа, выдержки и веры в победу. Это было очередное чудо, которое врачи, наши российские врачи в Москве, в институте Склифосовского, как бы совершили. То есть я практически 15 дней отсутствовал. На этом свете они меня вернули. Опять судьба распорядилась таким образом, что как бы я вернулся к жизни, мало того, что восстановился. И вот сейчас вместе с вами.